Топ смартфонов до 35 тысяч рублей или примерно $470. Почему именно такая сумма, спросите вы? Объясню на пальцах. В смартфоне за 30-35 тысяч рублей уже есть практически все фишки более дорогих модификаций, наиболее быстрая версия памяти, процессора, более крутой экран с частотой обновления до 120 Гц, поддержка действительно быстрой зарядки, отличное качество изготовления смартфона, камера от более старших моделей с поддержкой съемки в высоком разрешении и различными версиями стабилизации, даже оптической. При всех этих бонусах стоимость находится в границах разумного. Если взять смартфоны дороже 35 тысяч рублей, то различия в технологиях не оправдывают слишком большую разницу в цене. Я не говорю сейчас о фанатах бренда Apple или ярых приверженцах марки топовых Samsung, хотя и эти две премиальные марки увидели, что основную прибыль делают как раз смартфоны среднего ценового сегмента и стали выпускать, например, iPhone 12 mini или Samsung A52, Samsung FE. Понятно, что минька стоит дороже, но все равно не как основной. И да, чтобы не развивать холивар в комментариях, хотя в принципе я всегда за него, я не буду озвучивать, что некоторые флагманы до сих пор не имеют отдельных фишек среднебюджетных смартфонов из Поднебесной. Напоминаю всем, что полный обзор из работы камеры, тестами в бенчмарках и полными спецификациями вы можете найти на моем канале на все представленные смартфоны. Я их лично тестировал, носил, использовал и потом вам о них рассказывал. На некоторых даже на стримах делал прожарку онлайн, чтобы не было вопросов. Так что все по ссылкам в описании к видео. Сейчас я с вами здороваюсь. Меня зовут Саня, вы на канале Польза.нет. Это 930 выпуск. Спасибо, что смотрите. 5 Mi Band 6 серии разыгрываются среди подписчиков ежемесячно. Надеюсь, вы об этом знаете. Все розыгрыши всегда в описании. А теперь начнем с топа. На 10 место моего топа я поставил Xiaomi Redmi Note 10 Pro в комплектации 6128. Кратко по спекам и плюсам. У данного смартфона нереально низкий ценник для матрицы AMOLED со 120 Гц, хотя бывает еще дешевле, но этот в принципе дешевый. Стеклянная задняя крышка, в отличие от том же ценовом сегменте большинства конкурентов. Премиальный внешний вид, Gcam уже встает, Bluetooth кодек aptX поддерживается, камера имеет разрешение в 108 мегапикселей, поддержка съемки в 4К 30 FPS, фронталка небольшая, имеет маленький вырез на экране. Плотность пикселей без космоса 394 ppi, но это норма. Графический процессор не супер свежий, но добротный, Adreno 618. Рамки минимальные, экран не водопад, что хорошо, играть поэтому удобно. Скругление углов не лучшее, но терпимое. Анимация очень плавная, хотя местами и подлагивает, это же MIUI. Да, и черный цвет с черным цветом у матриц флагманов не сравнить. Яркости с запасом, на солнце все видно. Габариты смарта и вес очень адекватны. Комплектация стандартна, как и у любого адекватного телефона. Быстрая зарядка на 33 Вт и комплектный чехол в наличии. Микрофоны, как и динамики, на минималках не такие громкие, как их описывают, к сожалению. Отличная вибрация, тактильная отдача на высоте. Настраивать вибро можно самому. Звучание, разумеется, стерео на очень приличном уровне. Никакого вам дребезжания или каши на максималках здесь нет. Все, что необходимо на борту, это мини-джек для проводных наушников и капор для ваших бытовых приборов. Разумеется, зарядка Type-C, беспроводной зарядки нет. И сканер отпечатков пальцев, который работает очень даже корректно, что не так часто встречается. Зарядки даже при постоянном использовании хватает на 1,5 дня. Салазки рассчитаны на 2 сим-карты и карту памяти, что хорошо. NFC на борту, оплачивать товары телефоном можно. Связь ловит супер, реклама отключается, но нужно подумать. Сборка отличная, без люфтов. Камера снимает прилично, Gcam встает без проблем. Это для любителей более качественной фотографии и обработки фото в сторонних программах. Есть поддержка съемки в RAW формате. Снимает камера максимум в 4К 30 FPS без стабилизации. Ширик, разумеется, есть. Также поддерживается замедленная съемка 960 кадров в секунду при 720p. Минусы, разумеется, тоже озвучу. Например, камера не по центру задней крышки, если класть на стол или тыкать, шатается. Но это сейчас практически у всех смартфонов. Беспроводной зарядки нет, корпус телефона участвует в воспроизведении звука, что странно, хотя позиционируется, как будто они так и придумали. Защиты от влаги нет, датчик приближения в стоке просто ужасен. Здесь используется ультразвуковой датчик приближения, работает он максимально плохо. Его можно калибровать, но нужно немного включить голову, и почему вы должны это делать, когда покупаете смартфон за эти деньги? DC-диминга нет, но здесь он и не нужен. Шим в данном аппарате находится в границах нормы, которая, к слову, сейчас довольно жесткой. Redmi Note 10 Pro экран уже не так безопасен, и, в принципе, устранение шима лучше всего, наверное, реализовано у Xiaomi-тов, когда они этого хотят. Нет Always On Display, во всяком случае, в привычном виде, и на данный момент экран активен только 10 секунд после касания, а это Always On Display я назвал
назвать не могу, во всяком случае полноценным. Нет индикатора уведомлений, процессор довольно слабенький, внутренняя память все такая же старая, что сильно тормозит аппарат, кнопка громкости жиденькая и с приличным люфтом. Цена по ссылке в описании к видео на данный момент без промокодов и распродаж в районе $300 за версию с 6 гигабайтами оперативной памяти и 128 гигабайтами постоянной. На сейлах бывает еще дешевле. Если памяти больше, соответственно, стоимость дороже. 23 числа, кстати, начнется сейл на Алиэкспрессе. Промокоды все выгружу обязательно на скидки в прикрепленном комментарии в свой телеграм-канал. Я думаю, телефоны будут скидывать эгегей как выгодно, и, скорее всего, с 18 числа там начнется предсейл всяких Realme GT для Российской Федерации. Не факт, что это так и будет, но мы все на это надеемся, так что следите за телеграм-каналом. Как только что-то интересное появится, я туда сразу скину. На 9 месте у меня Xiaomi Black Shark 4. К плюсам данного смарта я отнесу экран в 144 Гц, AMOLED DC-dimming из коробки. Шим минимален, Always on Display адекватный, не на 10 секунд. Процессор Qualcomm Snapdragon 870, оперативка здесь свежак, LPDDR5 и UFS 3.1 у нас здесь внутренняя память. И это вам не Snapdragon 3 восьмерки, он перегревом не страдает. Смарт стабильный, простой, продуманный как в прошивке, так и в сборке. До 45 градусов батарея даже на средних настройках Genshin Impact разогревается уже на 20-й минуте. При игре, несмотря на минимальные лаги, греется как печка, даже в руках держать не особо его комфортно. В этот момент сразу вспоминаешь про твердый пластиковый комплектный чехол. В нем телефон в руках держать значительно удобнее и комфортней. В минимальной комплектации у нас будет в комплекте зарядка на 67 Вт, кабель, пластиковый чехол, документация с наклейками и все. Крышка пластик, притом печального вида. Грани из металла. Механические триггеры, которые выезжают при помощи двух переключателей, довольно сильно люфтят. И в повседневном использовании прилично цепляются за элементы формы одежды. Кнопки триггеров настраиваются под любую игру, это безусловно удобно, плюс в них можно завести почти любую функцию в телефоне. Блок камер расположен слегка старомодно, но функционально очень даже разумно, потому что если телефон положить тыльной стороной на стол, от кликов по экрану его не перекашивает. Есть мини-джек, есть чистое и громкое стерео с Dolby Atmos, рамки у экрана минимальны, отклик сенсорного слоя космические 720 Гц. Если активировать DC-dimming, шим в девайсе становится минимальным. Есть поддержка HDR10+, пиковая яркость нереальных 1325 нит, как часто я сейчас говорю слово нереально, правда? На то это и игровой смарт. Греется смартфон при заряде просто феерично сильно, особенно если использовать зарядное устройство на 120 Вт, которое он поддерживает. По автономности на день без игр его хватать должно. Основной сенсор у камеры скромный, на 48 мегапикселей. Для подобного девайса фото и видео потребны, но не более того. По минусам: инфракрасного порта нет, влагозащиты нет, огромный минус: карту памяти в смарт не поместить, а это игровой смартфон. В салазках есть место только под 2 физические симки. Для игрового девайса данный факт печален и нерационален, лично по мне. Оболочка Joy UI, и это та же MIUI, только со слегка более убогим интерфейсом и огромным плюсом — отсутствием рекламы. Xiaomi запихали в оболочку бесполезные функции изменения громкости, полезный встроенный эквалайзер и активацию контроля ресурсов, если вы решите убить телефон в тяжелой игрухе на максималках. Кстати, я понятия не имею, как у народа не фризит Genshin Impact на максималках, потому что даже на средних настройках в любой бойне микрофризы случаются, пусть они не критичны. Но при игре выше средних удовольствия играть вообще никакого. Опять же, больше 5 минут. Всем же понятно, что любой девайс не сразу начинает перегреваться. Цена по ссылке в описании к видео в районе $400 плюс-минус 50 за версию на 6 гигабайт оперативы. Понятно, что есть круче и дороже. На 8 месте моего топа расположен Xiaomi Mi 11 Lite. Основные плюсы данного смарта — это крайне громкое стерео, отличный виброотклик, AMOLED-экран 90 Гц и 10 бит. Отклик экрана 240 Гц, есть поддержка HDR10, очень быстрая память UFS 2.2, не супер быстрая, но быстрая. RAW формат в стоковой камере в наличии, для кого он важен, но я таких людей знаю мало. Минимальный выступ камеры из корпуса, сенсор отпечатка пальцев в кнопке активации, что удобно, симметричные ультра-узкие рамки в 1,8 мм, матовая задняя стеклянная крышка, супер тонкая и приятная на ощупь, минимальные габариты, толщина менее 7 мм, вес всего 156 граммов, стабильный процессор, отличная автономность, можно помещать карту памяти. Комплектация: телефон, быстрый зарядник на 33 Вт, кабель для зарядки форм-фактора Type-C, крайне дешевый силиконовый чехол, отличный переходник с Type-C на мини-джек, документация и скрепка. Первое ощущение — вау! Внешний вид мне лично зашел. Габариты: матовое, пусть и тонкое стекло на задней крышке. Процессор Snapdragon 732G абсолютно достаточен для повседневных задач. Конечно, как у флагманов, летает не все, но по мне достаточно шустрый для танков и серфинга в интернете. В игры поиграть
можно, но недолго. Греется люто и довольно быстро. Нормальный Bluetooth версии 5.1, Wi-Fi, правда, 5 версии, а не 6, Gorilla Glass 5 версии, рамка, разумеется, пластиковая, как и грани, аккумулятор на скромные 4250 мАч в обычном использовании живет около 11 часов согласно теста PCMark, что круто. На солнце, как и в серьезных задачах, садится намного быстрее, но главное ультра настройками в играх аппарат не перегружать, тогда все будет нормально. Для полной зарядки с нуля нужен всего час, NFC-модуль в наличии, запись звонков, конечно же, вшита, звук пишет хорошо. Стерео с Dolby Atmos, громко, но на максималках хрипит. ИК-порт на борту, сканер отпечатков пальцев работает достаточно быстро, по работе во время использования телефона зависаний и глюков не было. Камера ниже среднего уровня, но с обновами она уже стала лучше, что радует. Снимает он пока хуже, чем Redmi Note 10 Pro, есть стабилизация в 4К, но только цифровая, хотя это, наверное, даже плюс. Насчет камеры, разумеется, что все могут друг с другом спорить, опять же, это мое субъективное мнение, основано на моей практике. Примеры, еще раз напоминаю, можете посмотреть во всех роликах на все данные аппараты с комментариями пользователей, как всегда, внизу, под роликами. По недостаткам, DC-Dimming на данный момент не работает лично у меня. По отзывам, у многих устают глаза от экрана. Я обычно это дело не ощущаю, но этого аппарата ощутил даже я. Качелька громкости гуляет, экран с лютым шимом, на темных сценах видео экран просто ужас. То, что с ним происходит, должно происходить только после выгорания через год-другой. И я не об остаточном изображении, даже не про лютый шим с артефактами. Бывают проблемы с цветом по краям экрана, но у меня их не было. Беспроводную зарядку телефон не поддерживает, проблемы с датчиком приближения присутствуют, но не сильные, меньше, чем в Redmi Note 10, хотя, как всегда, все относительно. Пластиковые грани и стекло только на задней крышке. Ход кнопок с люфтом, стоковый чехол ужасен. Always on Display только на 10 секунд, вот такой вот а-ля субфлагман, который вообще не субфлагман получается, потому что Xiaomi-то это ограничение обычно снимают только у топовых аппаратов. Гибридный лоток, никакой защиты от влаги, Always on Display мерцает очень сильно, нет индикатора событий, а с таким AOD лучше бы был. В режиме автояркости экран на солнце поедает заряд с 7-мильными шагами. Белый цвет искажен, возможно, это исправят прошивками, пока не исправили. Аккумулятор No Name, пусть и сертифицированный. Цена по ссылке в описании к видео с бесплатной доставкой в районе $310, что очень даже выгодно. Ценник приятный для такого внешнего вида. Резюмирую, обязательно сходите в магазин и посмотрите на экран несколько минут перед покупкой. Если зайдет, то внешне-то он огонь. На 7 место я поставил Realme GT Neo Flash Edition. По сути, это прокачанная версия Realme GT Neo. Супер тонкий, быстрый и легкий, необычный дизайн, тыльной части из текстурированной кожи с глянцевой вставкой. Есть и другие варианты, разумеется. Стабилизация видео по мне на высоте. Функция Always on Display не урезана, как у Xiaomi-тов. Отпечаток пальца встроен в дисплей. Также есть разблокировка по распознаванию лица, работает хорошо. 4D вибрация на борту, 2 стереодинамика, хороший набор кодеков SBC, AAC, aptX, aptX HD и LDAC. Двухдиапазонный GPS и многофункциональный NFC. В комплект входит телефон, блок питания на 65 Вт с вилкой US, кабель USB Type-C, чехол, хороший нетопорный, защитная пленка, скрепка, инструкция на китайском. Все просто и стандартно. Аппарат весит всего в 181 грамм, габариты составляют 155 мм на 73 на 9 мм. На корпусе расположены клавиши регулировки громкости, кнопка питания, разъем под мини-джек, разъем для зарядки USB Type-C и слот для 2 нано-сим-карт, который опять же не прорезинен, что слегка огорчает. В наличии 2 динамика и 2 микрофона. Оснащен смартфон экраном на 6,43 дюйма Super AMOLED от Samsung с частотой обновления 120 Гц. Плюс игровой отклик сенсорного слоя в 360 Гц. DC-диминга нет, что нормальный такой фейл, но по ощущениям он вшит. Пиковая яркость 630 нит, не космос, но нормально. Есть 100% охват широкой цветовой гаммы DSI P3, автояркость работает неплохо, Always on Display в наличии, в режиме энергосбережения работает около 5 секунд. Также его можно настроить или запланировать отображение в течение дня, не отрубается. Процессор MediaTek Dimensity 1200, пользовательский интерфейс Realme 2.0 на основе Android 11. Есть китайские приложения, которые без проблем удаляются. Продают смартфон с 8 и 12 гектарами оперативной памяти, а встроенный может быть либо 128, либо 256 формата UFS 3.1. Быстрая, но не топовая. Есть поддержка 5G и высокоскоростного Wi-Fi 6 версии. Bluetooth версии 5.1, NFC есть, работает без нареканий. Google Pay нужно устанавливать через Play Market. Встает и работает без проблем. Двухдиапазонный GPS на борту, по моим тестам, его точность до 1 метра. Датчик приближения отрабатывает хорошо. Емкость аккумулятора 4500 мАч. PCMark выдал ровно 8 часов, что, конечно, маловато, но на день обычного пользования хватит за глаза. Имеется режим GT, блок камер не сильно выпирает, основная камера на 64 мегапикселя с сенсором от Sony IMX682. Не последний, но хороший. Также имеется ультраширик в 8 мегапикселей
мегапикселей, 119 градусов, не космос, но тоже норм. И макрообъектив на 2 мегапикселя. Вот это прям не супер. Поддерживается съемка в 4К 60 FPS. Фронталка на 16 мегапикселей поддерживает запись видео в 1080p при 30 FPS на данный момент, что нереальный фейл. Может быть, с прошивками допилят, но я так не думаю. Завезли электронную стабилизацию, как всегда, море разных режимов. Ширик меня порадовал однозначно. Из минусов это шим-экраны, дешевая вибра, которая стоит давно пофиксить. В играх есть фризы, хоть и не часто. Пластик, из которого изготовлена рама, дешевые марки. Нет влагозащиты. Если вы носите очки, то придется пользоваться разблокировкой по отпечатку, так как в очках смарт вас не узнает. По яркости экран конкретно уступает флагманам и предшественникам. Расширить память с помощью SD-карты нельзя. Цена в районе $300 плюс-минус 50 с бесплатной доставкой. Не забывайте про таможенный налог. В России он при покупке свыше 200 евро. Ссылка на смарт в описании к видео. Резюмирую, если рассматривать его как средняк, девайс вещь. Особенно если вы не собираетесь его юзать с высокопроизводительными играми, это вообще не про вас. Если есть возможность перед покупкой, стоит сходить в магазин и пощупать его, дабы избежать разочарования по прибытию смартфона из Китая. А габариты мне его прям очень нравятся. В этом смысле Realme молодцы. Они какую-то по мне золотую середину нашли по габаритам. На шестом месте у меня смартфон Xiaomi Poco F3. Да, Poco а-ля не Xiaomi, но это точно Xiaomi. Уж мы-то знаем. Самый дешевый игровой смартфон. Бешеные цифры в бенчмарках. Почти все игры на ультрах. Есть защита от пыли и брызг. Пусть всего IP53, но главное, что она есть. Ультрабыстрой зарядки, правда, как у аппаратов Realme, здесь нет. Даже чехолы и переходник на мини-джек положили. Быстрая зарядка на 33 Вт с поддержкой Quick Charge 3.0 и Power Delivery. В лоток можно запихать 2 симки, он прорезинен, что довольно приятно. Экран защищен стеклом Gorilla Glass 5-го поколения. В стоке заводская защитная пленка, царапается она моментально, как практически во всех сейчас смартфонах, если честно. Ну и стоковый чехол качеством, как у всех в данном ценовом сегменте, не блещет. Вес 196 граммов, что для такого железа прямо очень хорошо. Рама из алюминия, торцы из пластика, заднее стекло тоже Gorilla Glass 5-го поколения. В продаже две версии на 6,8 гигабайт оперативной памяти и 128 и 256 внутренней. К слову, оперативка здесь быстрая LPDDR5, а внутренняя память UFS 3.1. И то, и другое работает очень быстро. И если бы не волшебные руки программистов Xiaomi, аппарат вышел бы просто конфеткой. Процессор Qualcomm Snapdragon 870 с обвесом в виде GPU 650. Все почти последнее, все очень близко по мощности к ультратопам. Разумеется, у аппарата есть поддержка 5G сетей, рабочий NFC, GPS, сканер отпечатков пальцев, который работает очень даже быстро. Распознавание по лицу также у меня работает без нареканий. Гироскоп, датчик освещенности, датчик приближения и цифровой компас. Экран хороший, но шим приличный. Разрешение экрана Full HD+, 120 Гц. 360 Гц отклик сенсорного слоя, можно считать игровой отклик. Поддержка HDR+, максимальная яркость 900 нит. При пиковой в 1300 нит. Батарея на 4500 мАч. Заряжается до сотки у меня он за 55 минут с нуля. При активном использовании на день его хватает. В играх греется лично у меня просто люто. После последней обновы яркость сбрасывает после 30 минут игры в танки на максимальной графике. Раньше после 15. Падение примерно 50 кандел. Для меня это ощутимо, но есть те, кто это дело не замечает. Через 30 минут игры в тяжелую игру вы получите печку в 43 градуса. В принципе, как у всего. Минусы: разъем стандарта USB 2.0, так что файлы будут скидываться по кабелю на компьютер долго. Датчики приближения при отклонении от вертикального положения в пространстве не работают, некоторых бесит, мне лично все равно. Лоток не гибридный, карту памяти не запихать. Очень много брака экрана, засветов, но большинство людей не замечает это дело. Большое количество микролагов в оболочке, вибра абсолютно обычная, я не знаю, что именно собственно в нем нашли. Стерео с Dolby Atmos изменения есть, лучше, чем в линейке Redmi, но божественного звука вы тоже не услышите, обычный средняк. Нет мини-джека, датчика глубины у камеры нет. Стресс-тест конкретно мой экземпляр девайса в Antutu не может пройти даже на холодную. И для этого у меня есть опять же великолепные прожарки. Этот телефон в онлайне пытался его несколько раз пройти, и угадайте, что он не прошел. Ни с чехлом, ни без чехла, ни в особых режимах. Вообще никак. Зум-микрофон чистой воды копия с топовых флагманов, и работает конкретно здесь она не фонтан. Оптической стабилизации, разумеется, нет. После последнего обновления у многих упала скорость работы Wi-Fi. Always On Display высаживает батарею довольно быстро. Камеру обсуждать не вижу смысла, здесь она хуже, чем в Poco X3. Девайс по спекам просто огонь, AMOLED 120 Гц это круто, но серьезный шим без DC-диминга в девайсе это тоже нехорошо. Мне телефон зашел, продуман даже Always On Display, со временем картинка перемещается по экрану, чтобы не выгорали пиксели. Цена по ссылке в описании к видео в районе $350. Резюмирую, советую, к сожалению. Но как цены за железо? Не забывайте
оболочку. На пятое место я поставил старичка Realme X3 Super Zoom. Кратко по спекам. IPS-матрица с частотой обновления в 120 Гц, которые встретишь редко, уже везде AMOLED пихают. Snapdragon 855+, с жидкостным охлаждением. Видеочип Adreno 640 в 4К 60 FPS видео записывает. Внутренняя память UFS 3.0, автофокусировка быстрая, замедленная съемка максимум в 960 FPS, NFC-модуль для Apple на борту работает, Bluetooth-модуль версии 5.0 с поддержкой aptX. Запись звонков возможна из коробки, он однозначно стоит своих денег, а аппарат по сумме характеристик топовый. Комплектация: чехол, кабель для зарядки, зарядное устройство на 30 Вт, телефон и документация. В салазке можно поместить 2 сим-карты, карту памяти, к сожалению, поместить нельзя. Экран диагональю в 6,6 дюйма и разрешением Full HD+. 401 точка на дюйм, плоский, в настройках можно выставлять принудительные 120 Гц. Дисплей не самый яркий, автояркость работает хорошо, защищен экран стеклом Gorilla Glass 5 версии, встроенной памяти два варианта: 128 или 256 гигабайт типа UFS 3.0. Оперативная память 8 или 12 гигабайт на выбор, формата LPDDR4X. Разблокировка по лицу и отпечатку в кнопке питания работает хорошо. Касание на кнопку настраивается. Селфи-камера на 32 мегапикселя с поддержкой PDAF. Плюсом рядом с основной фронтальной камерой расположен суперширик с возможностью фоткать на 105 градусов с разрешением 8 мегапикселей. Мне лично селфи-камера не понравилась лишь размерами. Основной сенсор на 64 мегапикселя от Samsung с довольно хорошим фазовым автофокусом. Также на борту ширик и телевик на 8 мегапикселей и сенсор глубины на 2 мегапикселя. Зум максимум на 60 цифровой, оптический на 5, гибридный на 10. Двойная вспышка яркая и хорошая, с балансом белого все отлично. Gcam встает без проблем, двухчастотный GPS ловит без глюков. Батарея на 4200 мАч, зарядка на 30 Вт дает 100% за 56 минут. На борту есть двухдиапазонный Wi-Fi, гироскоп, датчик освещенности, датчик приближения и цифровой компас. Продавали смартфон изначально с Android 10 версии с оболочкой Realme UI 1.0. На сегодняшний день прилетела обнова в виде Android 11 и Realme UI 2.0. Сама оболочка Realme UI меня радует. Если у вас этот смартфон, смысла менять его пока нет. К минусам: нет слота под карту памяти, нет мини-джека, нет поддержки беспроводной зарядки и защиты от влаги. Super Zoom X60 гибридный, абсолютно бесполезен на практике. При съемке в 63 мегапикселях телефон долго сохраняет снимки. Genshin Impact фризит прилично, на средних настройках особо не развернешься. Нет индикаторного диода, нет инфракрасного датчика. И хотя динамик довольно хороший, стерео нет. Сверхширика нет, цена по ссылке в описании к видео с бесплатной доставкой в районе 27 тысяч рублей, что около $360. Резюмирую, играть в него кайф. А если вы спросите, что можно купить лучше за 350 баксов, я вам не отвечу. Как любят говорить Xiaomi, топ за свои деньги. Смарт хорош, но только за те деньги, за которые просят за него сейчас на Алишке. На четвертом месте расположен OnePlus Nord SE. Из хорошего отмечу автономность 9 часов 31 минута. И это такой полусарказм, вы же понимаете, что это не космос. Маловато. Обновленный легкий и тонкий дизайн, толщина не менее 8 мм, быстрая зарядка на скромные для OnePlus 30 Вт, AMOLED-дисплей на 6,43 дюйма с частотой обновления 90 Гц, разрешением 1080 на 2400 пикселей. Плотность пикселей дисплея 409 dpi, Always On Display завезли, шим в пределах нормы. 3 камеры, основная в 64 мегапикселя, базовая версия также поставляется со 128 гигабайтами встроенной памяти. Для любителей красивых фотографий девайс, как и все, умеет сам подбирать настройки под ситуацию. Комплект стандартный для OnePlus: смартфон, руководство пользователя, зарядное устройство на 30 Вт, кабель USB Type-C и прозрачный чехол, притом не самый дешевый, но и не самый хороший. Nord SE 5G весит всего 170 граммов и имеет толщину 7,9 мм. Очень легкий, удобно лежит в руке и на удивление не выскальзывает. Корпус телефона марки пластиковый, задняя крышка глянцевая, и там же в верхнем левом углу расположен выпирающий блок из 3 камер, основная на 64 мегапикселя. Фронталка на 16 мегапикселей размещена в левом верхнем углу экрана. По бокам корпуса находится кнопка регулировка громкости и лоток для 2 сим-карт. Далее кнопка питания, мини-джек на борту, динамик и разъем USB Type-C. Отпечаток пальца в экране работает, но с небольшой задержкой, во всяком случае пока. Также на борту распознавание лица для разблокировки, и работает такой метод гораздо быстрее. Оперативной памяти 8 или 12 гигабайт, постоянная память на выбор между 128 гигабайтами и 256 гигабайтами формата UFS 2.1. К сожалению, старенькая такая память. Версия Bluetooth 5.1, Smart поддерживает кодеки aptX, aptX HD, LDAC и AAC. Разумеется, и SBC тоже. Процессор Qualcomm Snapdragon 750G, автономность аккумулятора на 4500 мАч, емкость аккумулятора на 4500 мАч, полный цикл зарядки 1 час 15 минут от
одной зарядки и за 30 минут на 50%. Говоря о громкости, динамик не особо громкий, также NFC на борту, притом рабочая. Мультитач присутствует, по камерам есть возможность снимать 4К 30 FPS и 1080p 3060 FPS. И напоминаю, OnePlus всегда на Oxygen допиливает камеры по ходу пьесы. Сразу картинки никогда приличные у них не бывает, ближайшие 2 месяца, во всяком случае, после выпуска. Для фото есть режим ночной пейзаж, HDR, портрет, панорама, режим Pro, интеллектуальное распознавание сцен и фильтры. По моему мнению, камера даже на данный момент показывает себя хорошо. Автофокус работает в пределах нормы, но самое главное то, что с новыми прошивками ее пофиксят и качество заметно улучшится. И так всегда. Из минусов: нет слота для microSD, слот для сим-карт не прорезинен, никакой защиты от влаги в нем нет. Нет стерео, убрали удобный переключатель режимов звука, камера пока что оставляет желать лучшего, да и выпирает она довольно сильно. Отпечаток пальца в экране заторможенный. Цена для него вполне бюджетная, в районе $300. Где купить, как всегда в описании. Резюмирую, что этот смартфон, можно сказать, что цена равно качество. Исключительно, по моему мнению, на данный момент аппарат показывает себя достойно, хотя и есть минусы, некоторые из которых с обновлениями однозначно исправят. Дизайн хороший, он на самом деле, как и заявляет производитель, компактный и тонкий. Играть на нем приятно, как и исследовать просторы интернета. Мы в последнее время платим за ПО, а не за железо. Это же логично. Третье место, по моему мнению, принадлежит еще одному смартфону от фирмы OnePlus. Это Nord 2 5G. Это что-то среднее между SE и OnePlus 9R. Одним из самых важных плюсов данного смартфона, на мой взгляд, является поддержка в течение 3 лет, которую заявил производитель. Комплект стандартный, смартфон, зарядное устройство Warp Charge на 65 Вт, кабель для зарядки USB Type-C, стандартный чехол, защитная пленка, которую все так же быстро нужно заменить на новую, более качественную, скрепка и макулатура, в которой, к нашему с вами счастью, есть русский язык. В продаже имеется 3 цвета, приятный глазу: серый, зеленый и голубой. Изготовлен телефон из глянцевого пластика по бокам и стекла Gorilla Glass с тыльной и лицевой стороны. В руке смарт лежит комфортно и удобно, легок в использовании одной рукой. На корпусе расположены 2 громких, отличных стереодинамика. Кнопки питания и регулировки громкости, стандартный для OnePlus ползунок переключения режимов уведомлений со звуком, без звука и вибро. Работает отлично. Далее разъем для зарядки USB Type-C, микрофон, прорезиненный слот под 2 нано-сим-карты, с тыльной части блок из 3 камер и с лицевой части фронтальная. Дисплей Fluid AMOLED размером в 6,43 дюйма и разрешением 2400 на 1080 точек. Соотношение сторон 20 к 9, частота обновления 90 Гц. Сенсорный слой всего на 180 Гц, с категории игровых его не отнести. DC-диминга пока нет, но с прошивками, надеюсь, прилетит. Во всяком случае, Realme из той же корпорации BBK так часто делает. Но чуть позже. Шим на максимальной яркости выдал 9,75%, на минимальной яркости 15%. Автояркость работает хорошо, под разными углами тон картинки не бросается ни в холодный, ни в теплый. Полное цветное пространство DSI-P3, Always On Display есть, его можно настраивать, и режимов тут более чем достаточно. Мультитач на борту на 10 пальцев без проблем откликается. Отпечаток пальца внедрен в экран, срабатывает молниеносно, как и распознавание лица. Также в верхнем левом углу находится камера, которая не сильно мешается. Топовый процессор Snapdragon на 6 нанометров MediaTek Dimensity 1200i греется меньше, чем Snap 3 восьмерок. Dimensity 1200 лучше 870-го Snap, хотя бы потому, что этот чипсет новее более чем на год и имеет более свежий техпроцесс. Прошивка Oxygen на Android 11 в отзывах я не один раз замечал упоминание, что это ColorOS с улучшенным дизайном. По факту ничего сказать по поводу этого не могу. Мне нравится Oxygen, мне не особо понравилась ColorOS, когда я ее юзал. Но это было редко, это было давно, возможно, что-то поменялось. Тем более в корпорации BBK все очень сильно похоже друг на друга. Oppo, Realme, Vivo. Если брать их смартфоны или аксессуары, все прямо на тоненького. Память формата UFS 3.1, оперативка не топовая LPDDR4X. Доступно 2 варианта на выбор. 8 гигабайт со 128 гигабайтами на борту или 12 гигабайт с 256 гигабайтами. Есть поддержка высокоскоростного Wi-Fi 6 версии и сетей 5G. 4G поддерживает, бенды 7 и 20 на борту. Вибромотор топовый, Bluetooth версии 5.2, NFC есть, Google Pay встает. GPS показал точность 2 метра в городских условиях, но только через 1,5 минуты. Это вам не Realme, но лучше, чем Xiaomi, однозначно. Датчики приближения работают отлично, емкость аккумулятора 4500 мАч. Зарядка мега быстрая на 65 Вт и от 0 до сотки заряжается нестабильно. По моим тестам иногда за полчаса заряжается, иногда за 45 минут. Но опять же, мне кажется, это пока и зависит от прошивки. Яркость от перегрева смарт не сбрасывает. Перед всеми тестами включаю производительный режим, что более-менее честно. При нагрузках нет ротлита, это вообще супер. Основной блок камер состоит из 3 камер. Основная камера оснащена сенсором Sony IMX766 на 50
60 мегапикселей, что круто. Сверхширокоугольная камера на 8 мегапикселей, не космос, и черно-белая камера на 2 мегапикселя. Двойная LED-вспышка, есть оптическая стабилизация на основной камере и электронная стабилизация на ширике. Отрабатывает стаб нормально только на основной камере на данный момент. Минусы. Место под SD-карту не завезли, слот хоть и прорезинен, влагозащита не заявлена производителем. Мини-джека нет и переходник на него не подкинули. Беспроводной зарядки нет, фронталка печаль, макро нет. 10х цифровой зум не фонтан, ширик неплохой, но есть и намного лучше за те же деньги. 8 мегапикселей маловато. Максимальное разрешение видеосъемки 4К 30 FPS, и это пока только так. И не в стоковой камере можно выставлять больше, но мы же говорим о стоке. Фронталка тоже оснащена сенсором Sony, но здесь IMX615 на 32 мегапикселя. Разрешение позорное в 1080p 30 FPS, и стабилизация не особо радует. Вообще, OnePlus на фронталку давным-давно забили во всех смартах, по мне. Но помним, OnePlus с прошивками все допилит, возможно, кроме фронталки. Но пока это только так. Герцовка экрана всего на 90 Гц, не 120, далее нет влагозащиты. Цена на девайс, как всегда, по ссылке в описании к видео. Распродажи на Али еще будут, так что следите и добавляйтесь в телегу. Стоимость и стабильность говорит в пользу Норда 2, во всяком случае на старте продаж. То, за сколько они его продавали, было прям очень выгодно, если использовать промик. На втором месте моего топа Xiaomi Mi 11i. Данная новинка показала 9 часов 9 минут в автономности в PC-марке, что сравнительно неплохо, учитывая, какой у нее процессор внутри. Легкий, компактный, стильный. Отпечаток пальцев и распознавание лица. Маленькая фронтальная камера, которая не так сильно мозолит глаза. Широкая цветовая гамма, отличный отклик экрана, стереозвук, самый продвинутый чипсет Android в продаже, 3 цвета на ваш выбор. Возможность съемки 8К, не перегревается и отлично показывает себя в играх. Комплект относительно остальных смартфонов весьма хорош. Смарт-адаптер питания на 33 Вт, кабель для зарядки USB Type-C. Здесь, внимание, переходник с Type-C на мини-джек, скрепка, неплохой защитный чехол, руководство пользователя и гарантийный талон. Исключение составляет только заводская пленка, как и везде, она быстро коцается. Mi 11i выпускается в 3 цветах, черный, белый и переливающийся. Габариты для лопаты приемлемые, 163 мм на 76 на 7,8 мм, а по весу всего 196 граммов. Чуть больше линейки близнецов Realme. Корпус полностью изготовлен из пластика, в руке без чехла держать неудобно, так как неимоверно скользкий, хоть и приятный тактильно. На корпусе расположена кнопка питания с встроенным отпечатком пальца. Кнопка регулировки громкости, 2 стереодинамика, микрофон, разъем USB Type-C. Основная и фронтальная камера и прорезиненный слот для 2 сим-карт. С лицевой части почти все пространство занимает дисплей AMOLED Dot Display Full HD+, в 6,67 дюйма с разрешением 2400 на 1080 точек. Плотность пикселей здесь тоже не космос, 394 dpi. Широкая цветовая гамма DCI P3, пиковая яркость составляет 1300 нит, мы где-то уже это слышали, правда? На солнце хватает этого дела с головой, частота обновления экрана 120 Гц, а частота отклика 360 Гц, поэтому для игр вполне сгодится. DC-диминг по официальным данным отсутствует, что, конечно, абсолютно не радует, но шим адекватный, результаты измерения вы видите на экране, поэтому я предполагаю, что он вшит, как у многих смартфонов Xiaomi. Автояркость работает отлично, нет беспорядочных перепадов в неподходящий момент. Полноценный Always On дисплей на борту, разблокировать экран можно при помощи отпечатка пальцев, совмещенного с кнопкой питания. Работает быстро, без задержек и лагов. Аналогичная ситуация с распознаванием лица. К слову, узнает он даже в очках вас. Фронтальная камера в этот раз уже не такая громоздкая, всего 2,76 мм. Но не отмечается того, правда, что она все так же мешается. Техпроцесс на 5 нанометров Qualcomm Snapdragon 3 восьмерки с 8 ядрами. Интерфейс MIUI 12 на основании Android 11. Оперативной памяти доступно только 8 ГБ, а встроенный на выбор либо 128, либо 256, что выберете. И, к огромному сожалению, расширить ее SD-картой и здесь нельзя. И система здесь еще и занимает 14 ГБ. Имеется поддержка высокоскоростного Wi-Fi 6 и 5G сетей, которые в целом вам не пригодятся. 5G работает отлично. Вибра хорошая, дешевым не назовешь, особенно хороша тактильная отдача. Bluetooth версии 5.2, из кодеков есть SBC, AC, aptX, aptX адаптив, LDAC и AL-HDC. В общем, все, что можно было всунуть, в него практически всунули. NFC есть, работает без нареканий, как и Google Pay. GPS, по моим тестам, выдает точность до 3 метров, хотя рядом не было практически ничего. В этом плане Realme всегда нет равных. Датчики приближения работают с незначительной задержкой. Емкость аккумулятора 4520 мАч, заряжается с 0 до сотки от родного адаптера питания 58 минут. Тротлинг-тест прошел неплохо, в играх ведет себя тоже неплохо. Да, сбрасывает яркость, но лишь на 4% примерно. Фризов по минимуму, основной блок камер с тыльной части выпирает будь здоров, но зато основная камера на 108 мегапикселей, ширик на 8 мегапикселей и телемакро на 5 мегапикселей. Запись видео доступна в разрешении 8К 30 FPS и 4К 60 FPS. Плюс на борту шикарный
линейная стабилизация и разные плюшки для интересной съемки. Фронтальная камера на 20 мегапикселей и максимальное разрешение для видеосъемки HDR. Ночной режим мне не понравился, Ширик сам по себе неплохой, но и не топ. Хотя мне ночной режим мало вообще где нравится. Минусы: нет официальной влагозащиты, отсутствует мини-джек, выпирающий блок камер, очень скользкий, так что мало того, что смарт можно просто-напросто уронить, так из-за такой объемной части камеры ее просто разбить. Цена по ссылке в описании к видео в районе $4,500 плюс таможенный налог. Есть ли промокоды, смотрите в моем телеграм-канале, также по ссылке в прикрепленном комментарии. Недавно этот смарт умудрились продавать по $430, по-моему, очень быстро разобрали, притом без таможенной пошлины. Если есть возможность пойти потрогать в магазине, оценить размеры в своей руке и удобство пользователя, обязательно это сделайте. Телефон ни разу не расстроил, для своих денег это прям супер-мега топ от Xiaomi. Барабанная дробь. Лидер сегодняшнего топа, лично по моему мнению, это Realme GT. Если обозначить его фишки, то этот смарт набирает на 100 тысяч баллов больше в Antutu, чем игровой Redmi K40 Pro с оперативкой на 4 гигабайта больше. Выбивает в 3 раза больше баллов в тесте на ИИ. У него хорошая камера, есть мини-джек и слот под 2 сим-карты. Минимальный шим на AMOLED, DC-диминг в наличии. Частота обновления экрана 120 Гц с откликом в 360 Гц. И из подводных камней только китайская прошивка. Хотя на китайской версии аппарата Google сервисы встает без проблемы, и все китайское удаляется за 3 минуты. Вроде бы уже даже глобалка есть, я просто тестировал китайскую. И пусть вас не смущает, что он стоит меньше аналогичных смартфонов на Снэпе 3 восьмерках. Он вообще не хуже, совсем наоборот. Комплектация: кабель для зарядки Type-C, обычный не ужасный силиконовый чехол, блок для зарядки на 65 Вт, телефон, скрепка и документация. Грани из пластика, внутренняя рамка алюминий, задняя крышка из стекла. В желтом цвете задняя крышка из кожзама и аппарат немного толще. Разумеется, на стекле заводская защитная пленка, олеофобка на ней нормальная. По сборке у кнопок небольшой люфт, сканер отпечатков пальцев в экране. Лоток рассчитан только на 2 сим-карты, без карты памяти, и он при этом не прорезинен. Так что никакой защиты от влаги здесь нет. В наличии, к нашей общей радости, Bluetooth версии 5.2, аккумулятор на 4500 мАч, что стандартно. В PC-марке аппарат выбивает скромные 8 часов, это прям очень мало. Заряжается телефон каждый раз в разное время. Лучший результат был с 0 до сотки за 37 минут, худший 41 минута. Есть режим супер экономии заряда. На 5% оставшегося заряда в этом режиме можно посмотреть 50 минут YouTube. Снэп 3 восьмерок, конечно же, греется, но при этом тротлинг ведет себя адекватно. Сброса яркости и других прелестей, как у Xiaomi, я не замечал. Система, разумеется, Android 11 версии, оперативки 8 гектар, встроенной памяти 128, которую, к сожалению, не расширить. Экран отличный, яркости на солнце вам хватит. Always on Display полноценный, который даже реагирует на изменения освещенности. Звук стерео хороший, качественный, с поддержкой Dolby Atmos. Бенды есть все, есть поддержка ненужной вам и мне сетей 5G, и да, где-то они работают, но я там не живу, я думаю, вы тоже. Wi-Fi 6 версии, но космические скорости у меня не показали, хотя мой роутер выдает гигабит. Оперативка LPDDR5 и внутренняя память UFS 3.1. Все работает до неприличия быстро и плавно. Есть система ускорения скорости сети за счет одновременного использования Wi-Fi и 5G, так называемое наложение. Мне не актуально, как и вам. Как и поддержка и наложение двухдиапазонного Wi-Fi. Хотя, как это работает, для меня загадка. Одновременно к двум источникам Wi-Fi подключиться у меня не получилось, но там какая-то другая химия. Вибра мне понравилась, сканер отпечатков пальцев в экране работает быстро, разблокировка по лицу молниеносно. GPS отрабатывает не супер для Realme, кстати, но работает. NFC-оплата работает даже на китайской версии смартфона, что круто, в которой, конечно, есть Google и русский язык. Камера: основной сенсор Sony на 64 мегапикселя, фронталка на 16 мегапикселей. Снимать основная камера может с максимальным разрешением 4К 60 FPS, притом по мне она здесь отрабатывает отлично, как днем, так и ночью. Цифровая стабилизация на борту. Фронталка максимум из себя выжимает 1080p 30 FPS. Мне прям смешно, правда? Флагман. Роллинг шаттер не наблюдается, что очень даже радует. Ширик на 8 мегапикселей может писать только 1080p 30 FPS. Разблокировка экрана двойным тапом очень удобно. У системы очень много плюшек, о них можно бесконечно рассказывать. Настройка интенсивности вибра, разумеется, есть. Ночью снимает в разы лучше, чем Realme GT Neo. Минусы данного смарта: от оптической стабилизации нет, защиты от влаги нет, ИК-порта нет, нет индикатора уведомлений, нет поддержки беспроводной зарядки. FPS почти во всех играх залочен на 60, во всяком случае на данный момент. Многих бесит приложение Галерея, что все в нем свалено в кучу. Надеюсь, с прошивками изменят. Цена по ссылке в описании к видео в идеале при начале продаж глобалки была $400. Кто-то умудрялся купить и за 370. Говорю, все зависит от положения звезд и от того, насколько хорошо вы следите за промокодами в моем телеграм-канале. Я реально говорю, что дорогие смарты очень часто скидываются по неприлично низким ценникам. Допустим, для меня, опять же, это адекватная цена на старте продаж Realme GT Master Explorer Edition я купил за 32 тысячи рублей. Обычный
Master Edition за 22 200. И понятно, что, возможно, цена станет ниже, но вы можете сравнить с тем, что было, и с тем, за сколько все-таки я смог приобрести, учитывая, что на Realme крупных скидок не бывает. Это вам не Xiaomi. Они делают, в принципе, адекватный ценник для любых своих смартфонов. Главный минус Realme лично для меня — это одинаковые внешние телефоны. Хотя они максимально комфортны в использовании, те, у кого был Realme, очень редко переходят на Xiaomi, и это правда жизни. Резюмирую, из этого топа 10 вы можете выбрать себе идеальный смартфон. Главное — понять, что вам нужно. Идеальный вариант, конечно же, если вы дойдете до магазина и все это дело подержите в руках. Великолепный вариант, если вы будете прекрасно понимать, что вас ждет в оболочке. Потому что многие телефоны стоит купить хотя бы ради оболочки, не обязательно такие дорогие. Понять, на чем вам легче сидеть, чтобы вообще не думать. Как правильно говорят игроки на PlayStation или в компьютерах, мобильный гейминг на телефонах — это такое себе занятие, и здесь особых альтернатив нет. То есть лучше покупать игровые смартфоны, если опять же под игры. Если под собственное использование, в первую очередь я бы всегда смотрел на габариты, во вторую очередь на шим, и только в третью очередь уже смотреть на остальные плюшки из разряда Bluetooth, быстрой памяти и еще всего-то остального. Потому что в первую очередь чем вы будете пользоваться? Экраном и, крайний случай камерой, если вы опять же считаете, что чем-то камеры отличаются. Понятно, что у топовых Xiaomi, OnePlus, Samsung и iPhone они снимают хорошо. У средняков по среднему. Все в рамках цены. Никаких вариантов, чтобы вы заплатили дешево и получили топовую камеру, к сожалению, нет. Да и вообще, может быть, хватит снимать жизнь. Пора жить. Это не сарказм, это попытка, наверное, и себя тоже настроить на правильный лад. Потому что гаджет, он для развлечения. А развлекаться съемкой, такое себе. Фоточки, да, потом в старости полистать. Но это все лирика. К чему это все? К тому, что обязательно участвуйте в розыгрыше 5 Mi Band 6 серии раз в месяц. Обязательно подписывайтесь с колоколом. Топы делаю часто, как вы видите, как и обзоры на телефоны. Теперь на наушники просто их море. Кстати, недавно я сделал топ 100 наушников на лайв-канале. Кому нечего делать 2 часа и вы хотите выбрать для себя идеальные микро в беспроводных ушах, милости прошу. Там есть и Sony 4 версии, и чего там только нет. Всем девайсам в топе однозначное да. Я их расположил в том смысле, в котором вижу я по соотношению цена-качество. Добра и удачи вам, дорогие друзья!